Здравствуйте! В эфире Абхазского телевидения еженедельная программа «Суть дела». Несколько дней назад появилась информация о реорганизации Государственной гидрометеорологической службы и включении ее в состав Государственного комитета по экологии и охране природы. Эту информацию некоторые восприняли как полную ликвидацию гидрометеослужбы республики. Чтобы разобраться в ситуации и поставить все точки, мы пригласили в студию Савелия Читанава, председателя Госкомитета по экологии и охране природы республики. Савелий Михайлович, здравствуйте, рада вас видеть в нашей студии. Мне бы хотелось начать с главного все-таки. Речь идет о ликвидации или о реорганизации? Какое броское название ликвидация, словно как какая-либо террористическая группировка ликвидирована в Абхазии. Но суть состоит в следующем. Здесь, конечно, нет правды, ни о какой ликвидации не идет речь. Речь идет о реорганизации Государственной гидрометеорологической службы. Еще в 2011 году указом президента за номером 270 от 10 октября о формировании структуры Кабинета министров, в котором было сказано о введении Госгидрометеослужбы в состав Государственного комитета по экологии и охране природы. Но, к сожалению, до настоящего времени указ не был реализован. Я не знаю, какие это происходило до моего назначения, я не знаю, какие обстоятельства противились, мешали реализации этого указа, но я тоже напрямую столкнулся с реализацией этого указа. Вот уже почти год мы занимаемся этим. С введением казначейской системы финансирования органов госслужб встал вопрос о финансировании Госгидромета. Номинально Госгидромет существует, а фактически находится в составе Госкомитета. То есть, в общем, вам должен был подчиняться уже давно. Статус как будто бы не определен, понимаете? Хотя указом определен, что он, служба, она входит в состав Госкомитета. А реально финансирование шло транзитом через Госкомитета по экологии. И чтобы сотрудники получали бы зарплату, было решено премьер-министром и поручено мне реорганизация Государственной гидрометеорологической службы наконец-то решить по указу президента. То, что и удалось сделать нам буквально недавно. Савелий Михайлович, вообще об исполнении указа президента отдельно хочу позже поговорить, но казначейская система работает уже больше года, да? Но каким образом они все это время получали заработную плату? Были проблемы у них до сегодняшнего дня? Были проблемы, конечно. То я обращался к министру финансов, то чтобы людей не оставлять без зарплаты. Все время шел разговор о том, чтобы наконец-то надо решить этот вопрос реорганизации. Месяц-два могут дать зарплату, чтобы не лишить сотрудников зарплаты. Но так дальше продолжаться не может. Но вот так дальше продолжаться мы почти занимались целый год. С таким решением вообще о реорганизации службы не согласен руководитель ее, Левард Барциц. Мы хотели предложить вам и телезрителям его аудиоинтервью, которое нам удалось по телефону записать. И вот сейчас я предлагаю вашему вниманию этот материал. Вопрос давно ставилось, но однако мы с пониманием относились, то есть и правительство, и наша организация. Однако мы должны поднять одно существенное. Гидрометеослужба – это не только которая осуществляет прогноз погоды на завтра, но это целая единая система, единый механизм в информационной системе, то есть и Российской Федерации, и Абхазия. Мы обменивались информацией, мы не только прогноз составляли, но мы собирали всю информацию о состоянии погоды и климата. Вот сегодня я вот сейчас, почему так я извиняюсь перед телевидением, то, что и перед вами, что я вот сейчас приглашен в Сочи, хотя бы дать какие-то комментарии, что происходит. Почему? Не только по климату Абхазии, но мы занимались гидрологией Абхазии, гидрологией Черного моря, мы занимались физической географией Абхазии, то есть мы представляли какую-то часть Кавказа в информационной системе. И мы выходим оттуда с реорганизацией или с ликвидацией организации как Госгидрометеослужба.
Речь ведь не идет о ликвидации, это просто реорганизация. Да, И сейчас у вас не будет возможности продолжать эти исследования? Дело в том, что мы потеряли всякое юридическое право, первое, а гидрометеослужба Российской Федерации, как Северокавказское управление, вот это мощнейшая организация через Краснодарский край, Сочи и так далее, то, что мы осуществляли, Северного Кавказа в частности, они готовы сотрудничать и осуществляли свои договорные функции между гидрометеослужбой Абхазии и гидрометеослужбой России. Но экология это является совершенно другая структура. Вот тогда почему это и в прошлом году, и позапрошлом году эта проблема возникла. Вы как теперь видите будущее свое службы, как будут работать, что вы будете делать? Хотя вот лично мое мнение то, что я считаю, что это абсолютно неправильное решение. Я считаю, что мое абсолютное убеждение то, что сперва необходимо заключить соответствующие соглашения, договора в полном объеме с Российской Федерацией. Когда начинает восстановить метеорологические станции на территории Абхазии, что мы практически уже начали делать, 5 метеостанций начали работать, которые тоже остановились уже полностью. Когда вот это все начнет в полном объеме функционировать, тогда уже можно делать какие-то реструктуризации, это правительство так посчитает и так далее. Но сперва надо что-то создать, прежде чем разрушить. В общем, как мы поняли, это решение не было для него тоже новостью, но тут он затрагивает несколько проблем и говорит о том, что это решение влечет за собой сложности в работе, в том числе и он говорит о том, что не были подготовлены специальные договоры для сотрудничества, например, с российской стороной. Взаимодействие между структурами российскими и абхазскими ни в коей мере не означает, не завязывается на личности. Мы и в дальнейшем в структуре Госкомитета, находясь в Госкомитете по экологии, все и функции, которые были свойственны Госгидромету, в полной будет реализовываться уже в структуре Госкомитета. А те договора, о которых говорит Левард Мканович, то эти договора, повторюсь, они не должны связываться с личностью. Мы на межправительственном, если нужно будет, межгосударственном договоре, мы можем принять любые для взаимодействия, для улучшения работ различных структур, можем договариваться на государственном уровне. На личности это завязывать, естественно, нельзя. А что касается мониторинга, который будет проводиться в дальнейшем по отношению к окружающей среде, к природе, это прямая прерогатива Госкомитета по экологии и охране природы. Частью этого мониторинга является гидрометеорология. Ну а вот в эти дни, когда решение уже вступило в силу, гидрометеослужба, она продолжает работать? Ну, хочу вам сказать, что гидрометеорологическая служба в течение последних 2-3 месяцев из-за известных обстоятельств, она наполовину парализована, хочу сказать, с одной стороны, а с другой стороны, о метеостанциях, которые было сказано, это очень сильно завышено. 5 он говорит, что станции почти восстановлены. Они сейчас... Но это не соответствует действительности, поскольку реально работающих сегодня в Абхазии 3, в состав Госгидромета входит только одна станция. Одна из станций находится на территории аэропорта Длянды, а вторая находится на территории ГИАНа Института экологии. Ну, это совместное ведение, что ли, было так. Но другое дело, что полноценные метеостанции, конечно, сегодня в Абхазии отсутствуют. Это я со всей ответственностью заявляю. Мы, конечно, будем способствовать восстанавливать эти метеостанции, причем метеостанции у нас должны быть и высокогорные, которые на сегодня отсутствуют. На Мамзышке была метеостанция все время советского периода. Метеостанция была на Псху. Как вы знаете, Абхазия достаточно с пересеченным рельефом местности, и потому каждое ущелье, естественно, имеет свой особый тип климата. Конечно, мы не в состоянии в каждом ущелье держать метеостанции, но
метеостанции, конечно, должны быть во всех районах. Вы говорите, что нет ни одной нормально функционирующей станции, метеостанции. А чем тогда они занимались все это время, вот послевоенные годы? Может быть, немного превратно сказано, не то, что не существует, но существует со слабым КПД, коэффициентом полезного действия. Чтобы получить элементарную информацию, да, они способны. Но сегодня не секрет, что информацию по метеорологии, по прогнозу погоды можно черпнуть из различных источников. И этим тоже не возбраняется заниматься. Ну, это поверхностные исследования климата, но вообще они же обязаны вести более подробные измерения, делать это и анализ воздуха, конечно, воды и так далее. Конечно, там целый ряд показателей, по которым надо составлять метеопрогноз. Но, повторюсь, к сожалению, нет базы для того, чтобы полномерно проводить эти исследования. А задача состоит у государства такая, что довести это до уровня. Мне бы хотелось вернуться к этому решению. Решение было подписано в 2011 году президентом. А каким образом указ президента не был исполнен, вот сколько уже, 6 лет прошло? Как так вообще получилось, что указ президента не исполняется? Ну, вы знаете, конечно, исполнение закона, исполнительская дисциплина, к сожалению, у нас в Абхазии она желает быть лучшей. Мне тоже непонятно, как в течение 6 лет указ президента не выполнялось. Повторюсь, мне в течение 2 лет тоже не удается ее исполнить. Вот буквально накануне нам удалось это сделать. Что мешает? Вот вы говорите, что он не согласен. А что, руководитель может не согласиться с указом президента? Получается так. Вы понимаете, указ президента, он должен быть выполнен беспрекословно. Как в армии говорят, приказ выполняй, а потом обсуждай. А здесь и этого не было. Реализовать ее не удалось ввиду того, что не было желания со стороны руководства гидромета подчиниться этому указу. Ну, понятно, что никто не хочет но есть целесообразность, в конце концов, должности. Финансирование, вот как вы сказали в одном из своих интервью, тоже говорили, сейчас в нашей программе транзитом осуществлялось. При этом вы как-то контролировали эти финансовые потоки? Относительно контроля за финансовой деятельностью Госгидромета я не имел никаких полномочий контролировать. Ввиду того, что, да, по указу президента введен в структуру, но фактически он не был в структуре, и потому бухгалтерия у него была отдельно. Единственное, я подписывал бумаги, когда транзитом надо было пропустить деньги, ко мне обращались, я обращался в Минфин, и деньги шли транзитом в госметеорологию. А так никакого контроля со стороны Госкомитета по экологии осуществляться не могло и не было. К сожалению, это уже как бы постфактум. КРУ Минфина осуществляла проверку в связи вот с этой реорганизацией деятельности Госгидромета, в результате чего выявлены некоторые нарушения как в трудовой, так и в финансовой дисциплине. И это, поверьте мне, послужило основанием для руководства правительства по решению реорганизации Госгидромета. Вообще эту новость о реорганизации гидрометеорологической службы Абхазии многие восприняли как полную ликвидацию, что как так в государстве нет такой самостоятельной службы и так далее. Но многие, кстати, специалисты считают, что ведомство не справлялось с задачами своими и согласно вот с таким решением о переводе гидрометеорологической службы в состав Госкомитета по экологии. Так считает доктор физико-математических наук, профессор, академик Январби Алиевич Экба. Я сейчас предлагаю вашему вниманию его интервью. Которая могла бы прогнозировать опасные явления погоды. Даже у них не было ни одной метеостанции работающей. Информацию мы им выдавали. Наш институт имеет свою метеостанцию, которая непрерывный ряд с 1904 года у нас данные есть по метеоинформации. Люди, которые возглавляли эту службу, у них были другие интересы.
не интересы метеослужбы как таковой. В общем-то, он тоже говорит о том, что о несостоятельности службы, о неэффективности их работы. Но теперь, когда службу перевели в ваш комитет, и вы теперь будете контролировать их работу, что вы планируете сделать на первом этапе? На первом этапе нам надо будет, во-первых, попытаться сохранить всех сотрудников, являющихся специалистами своего дела, и затем попытаться реанимировать метеостанции на территории Абхазии, где это возможно. К сожалению, у нас в Абхазии это достаточно часто. Метеостанции в районах после войны, к сожалению, ликвидированы или заняты, или же они переподчинены. Я не знаю, каким образом это все произошло. Это большие территории вообще под метеостанцией? Это небольшие территории, но и тем не менее были отведены какие-то участки земли. Но сейчас, конечно, мы будем разбираться, проводить инвентаризацию и принимать все по факту. Конечно, эта служба в государстве абсолютно необходима. Энварбей Алиевич говорит совершенно правильно. Мониторинг должен быть постоянный, чтобы предупреждать какие-либо нежелательные процессы, происходящие в атмосфере, упреждать какие-то события. У нас должны быть на территории обязательно гидропосты. В последнее время вы видите, происходит наводнение, там какие-то погодные явления. Для этого надо вести постоянное наблюдение, чтобы иметь базу данных, анализировать и предупреждать нежелательные явления природы. Мы будем строить работу Госгидромета в полном объеме с охватом всех сторон ее деятельности. Это измерение давлений, там, осадков, целый ряд параметров, по которым надо реконструировать прогнозы погоды на ближайшее время. Я бы еще раз хотела вернуться к интервью Экба, где он говорит о необходимости и важности исследований климата. Метеослужба должна в первую очередь собирать информацию о метеопараметрах и их изменениях в сетевом режиме. То есть в режиме там с трехчасовым интервалом. Фиксировать, значит, температуру, давление, ветер, осадки разные, там твердые есть, жидкие есть, осадки фиксировать. И фиксировать опасные явления погоды. Мы являемся, вот института, академия в частности, являемся вот специалистами в области долгосрочных изменений. Вот я хочу сказать, обращаясь к тем, кто работает в сельском хозяйстве, тем, кто занимается энергетиком, транспортником там, и так далее, обращаюсь, я хочу сказать, что у нас произошли серьезнейшие изменения вот в отношении климата. Ну, мало того, что вот по 2010 год у нас шло резкое повышение, общегодовая температура повысилась на 2-3 градуса. Лето не стало сильно жарче, но осенью температуры стали более высокие. Одновременно с повышением температуры повысились осадки. В общем, он говорит о связи этих исследований и важности этих исследований для развития сельского хозяйства. И неоднократно Левард Барцици в интервью нашему каналу тоже говорил о том, что они принимают активное участие в исследованиях, в составлении карт, в составлении атласа, изучении топонимики исконной. Вот эта работа будет продолжена вашим комитетом? Ну, то, о чем сейчас вы сказали, по составлению там, карты топонимики. Там, потому что это сейчас очень актуально, до сих пор нет карты и атласа. Никто, атлас-то может и не будет, но карты Республики Абхазии в различных ее проявлениях, там гидрологических, климатических и так далее, это обязательно надо бы, конечно, сделать. Другое дело, если Левард Муканович занимается топонимией, то это никто не будет воспрещать заниматься ему этим делом. Но это не будет входить в прямые обязанности государственного службы Госгидромета. Я тоже занимаюсь исследованием флоры Колхиды. У меня вышел
вышла книга абхазско-русское латинское название растений. Я это занимаюсь не как главный эколог, и он тоже не как главный гидролог этим занимается, а он этим хочет заниматься, и, пожалуйста, пусть занимается. В общем, это не его обязанность, вы считаете? Мы не будем ограничивать его в его творческом порыве. И напоследок хотелось бы спросить вот об оптимизации кадрового состава гидрометеослужбы. Указом президента Рауля Джумковича Хаджимба о оптимизации штатной численности госорганов в 2016 году, по-моему, это было. Я по этому указу сократил 15% у себя в организации Госкомитета. Но, к сожалению, вот этот указ в составе гидромета тоже не был исполнен. Но когда встал вопрос о реорганизации и после проверки КРУ Минфина, выясняется, что в составе Госгидромета незаслуженно повышена штатная структура. Не присутствует столько людей, сколько по списку ведомостей числится. О каком количестве людей там идет речь? Мне так говорили о 30 человек. Ну, реально там 8 человек, в общем-то, реально продолжающих работать, да. И в связи с этими нарушениями, очевидно, это тоже сыграло не последнюю очередь, когда правительство принимало решение и поручило мне провести и завершить реорганизацию Госгидромета. Савелий Михайлович, спасибо. У меня на этом все. Я желаю вам удачи в вашей работе. Забот, как мы видим, у вас прибавится. Спасибо. Нашим телезрителям я напоминаю, что у нас в гостях был председатель Государственного комитета по экологии и охране природы Савелий Читанава. А я прощаюсь с вами до следующей недели.